Очисленні порушення на виборчих дільницях області заявляють у комітеті виборців України. Стосовно бюлетенів у деяких округах їх доставили не за адресами. У пачках було менше ніж потрібно. На паперах був поліграфічний брак. На деяких дільницях екзит поли проводились у приміщенні, що категорично заборонено законодавством. Зафіксували і підвезення виборців до дільниць на транспорті одного із кандидатів. Була попытка виністі бюлетені. на, под одеждой маленького ребенка, который вместе с матерью зашел на избирательный участок. Отдельные люди пытались, получив бюллетень, либо минуя кабину для голосования, идти на выход, либо из кабины не идти к избирателем, а идти сразу же на выход. Избирательные комиссии участковые получили на руки не полный, как того требует закон, комплект, Бланков, протоколов, подсчета голосов. То есть вместо положенных на каждый участок 50 бланков протоколов, им городская Днепропетровская комиссия выдавала их минимум. Остальные все бланки сохраняются у городской избирательной комиссии. Для чего это нужно, я никого не хочу обвинять, но в нормальных условиях это нужно только для одного, для возможности осуществлять какие-то фальсификации в дальнейшем.